найти отличия между поляками и белорусами. Уже даже друзья есть, мы с ним на польском ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мы более такая закрытая страна, если сравнивать Беларусь и Ну, Польшу. конечно, я польский там не учу, мне достаточно английского. Ну, у нас это в крови, экономия. Конечно. Моим знакомым им пофигу. Я им рассказываю об этом, говорю, да что, я пойду вот в ближайший магазин куплю. Почему тут популярны очень жабки? Ну, не просто так. Все накопления должны Да. быть в валюте. Что? Типа, зачем вы это делаете? Ну вот, положили в злоты, в банк. Есть смягчение, как курча, там, Ну, это самое пепша, популярное. прям Типа эмоции. массакра, и все, Да. и все выходит. Мы идем сразу в ЗАГС, они идут в костел. Здесь тоже один из самых популярных напитков — это водка. У них совершенно другие смайлики. То есть они не понимают, что это просто скобка, это смайлик. В 8 из 10 случаев ты Ну стоишь да. на переходе, тебя не пропустят, пока Никогда. ты не выбежишь. Я не хочу сказать, что поляки свинюхи. Ну, конечно, нет. Многие даже спорят, я слышала, что это мы, любители картошки. Всем привет! Добро пожаловать к нам на канал. Сегодня тематическое видео. Мы уже 1,5 года как живем в Польше. И как-то стало интересно подвести какой-то итог, вот найти отличия между поляками и белорусами. Вот из нашего опыта. Конечно, мы не всех поляков знаем, но уже какой-то опыт общения есть. Особенно, наверное, больше у Оли, поскольку она прям работает. С поляками. Да, у меня тоже есть коллеги-поляки, но я с ними как бы вижусь через экран в основном, и только вот несколько раз мы встречались вживую. Но тем не менее. И общались, наверное, на английском. Мы больше, да. Но, скажем так, у нас тоже был с тобой опыт. Мы ездили к Магде в гости, помнишь? Прямо с поляками. Мы там общались. И у меня есть знакомые, тут уже даже друзья есть. Мы с ним на польском ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла общаемся. И пару таких маленьких различий все-таки мы нашли, да? Да. Поэтому погнали. Раз уж я затронул тему работы с поляками и общения на английском, то в целом вот есть такое отличие, что практически все поляки сносно знают английский. В основном это из-за того, что далеко не все фильмы дублируются на польский язык и просто идут с субтитрами. Ну, либо просто они как-то больше путешествуют, может, или что-то еще. Но вот даже люди такого среднего и старшего возраста Что-то на да могут каком-то уровне сказать, знают. да. Даже вот мой инструктор в автошколе, какой-то, ему лет 50, он мне какие-то фразочки вставляет на английском, типа, если думаешь, что я не понимаю на польском. Хотя я просто сижу, молчу и еду дальше сконцентрированно. Он повторяет, пытается либо на русском сказать, либо на английском, что шутит, пытается. Ну, короче, даже он знает на каком-то уровне английский. Плюс я еще ездил со вторым инструктором, он чуть помоложе, и он прям, если что, говорит, давай на английском. Потому что он русского не знал. Он говорит, если что непонятно, могу на английском там ответить. Видите, может перейти на английский. Но вообще я еще думаю, это из-за того, что очень много англоязычных, из Европы они... Тут и студенты. И студенты, из да, разных они стран. сюда приезжают в Польшу И и коммуницируют, да, и всякое такое происходит у них. Поэтому я думаю, еще плюс из-за этого они лучше знают английский, чем... мы более такая закрытая страна, если сравнивать Беларусь и Польшу. Конечно, я думаю, если приедет какой-то иностранец, то, может, там каждый пятый сможет что-то по-английски там показать, рассказать. А в Польше почти каждый, особенно в туристических городах, даже многие, кто переезжает, говорят, что я польский там не учу, мне достаточно английского. И вот вам первое отличие – это английский язык. Уровень. Повыше уровень, да. Он не дотягивает там до стран Скандинавии или там Нидерландов каких-то, но все же заметно выше. Мы же сравниваем Польшу и Беларусь, Да. поэтому вот такое первое отличие. Еще одно отличие, которое мы вместе это уже заметили, но я это замечаю по своим знакомым, по людям, с кем там работаю и так далее, что они очень редко смотрят на цены. Смотря кто, конечно. Да. На цены в магазине. Средний. То есть вот им понравилось что-то, они взяли, и положили себе в корзину это вот в магазине, да. И часто вот в разговоре, это я замечаю между там поляками, там еще какое-то такое. Конечно, не все так могут, да, но больше, чем мы там, белорус, например, мы всегда, у нас это в крови, экономия. Конечно, когда вопрос стоит там, типа выживания, купить что-то важное или отложить денег,
или купить больше там то, что тебе приглянулось в магазине, Мгм. ну, постоянно привычка у всех искать какие-то скидки, что-то Да. там подешевле, какой-то товар, ну, чтобы было сопоставимого качества, но дешевле. Особенно я обратила внимание, что я, например, и Саша, и многие там вот русскоговорящие смотрят там в аппликации, где дешевле, там, может быть, в другой магазин купить этот же продукт, но там будет дешевле. Я не знаю, моим знакомым им пофигу. Я им рассказываю об этом, говорю, да что, я пойду вот в ближайший магазин куплю, буду я еще ходить там в дальний магазин, Ну, или смотреть. взять, просто скачать приложение Лидла, Бедронки Да. там или еще чего-нибудь. М. И там постоянно какие-то скидки, купоны. Просто, ну, от тебя ничего не требуется. Ну да. Зайти в приложение, все равно там карта твоя Да. хранится. Ты просто сканируешь карту, и у тебя М. автоматически активируются купоны. Там может быть 50% скидка Мгм. даже. Или вот еще вспомнила, почему тут популярны очень жабки. Ну, не просто так, понимаете, они все время выходят с этих жабок, просто накупили там, я не знаю, на 2 недели вперед продуктов. Я думаю, боже, это же так дорого, зачем вы это делаете? Ну, реально, Но, с а сумками. потом, да, а потом вот, например, мои знакомые это так делают, и я у них спрашиваю, Окси, говорю, а у вас есть там какая-нибудь аппликация жабки? Нет. Зачем она мне надо, Саш? Я говорю, да ты бы еще разбогатела. Не, я понимаю, фишка жабки пойти туда в воскресенье или там поздно, когда у тебя закончилось там сметана, молоко, Мгм. ну что-то такое, ну не прям делать там закуп. Но Если тут магазин в часто 5 делают минутах закупы, есть, да. Ну, обычный типа, хороший магазин. проще спуститься в жабку, это будет быстрее, чем переть какую-то Lidl, Бедронка и так далее. Ну, Ну это, то есть закуп просто М. вот с обычными М. такими банальными продуктами на неделю обойдется, мне кажется, ну злотых на 50 дороже конечно. жабки. Ну, а белорусы все-таки мы уже привыкли вот эти вот подсобирать деньги, а вдруг завтра их не будет, и это у нас уже в крови, ребят. Но у поляков, наверное, немножко все иначе. И вот насчет того отложить, здесь тоже есть одно такое сильное отличие. Я почти не встречал поляков, которые сильно бы как-то думали, типа, откладывать, собирать не в злотых. Хотя Да, для нас это так необычно после белорусского опыта, когда все накопления должны да. быть в валюте. Единственное важное и правильное решение. Вот, например, у меня есть 2 знакомых здесь, мы очень хорошо общаемся, и как-то так у нас завязался разговорчик. Ну, и я говорю, что мы откладываем в валюте какой-то. И говорю, это вся Беларусь, типа, откладывает. Я говорю, вы редко найдете человека, который не откладывает там в какой-то валюте. Они уже готовы в юанях собирать. А мне говорят, что? Типа, зачем вы это делаете? Ну вот, положила в злотых в банк. И я сразу такая думаю, вот это уже прямое отличие нас, белорусов, от поляков, Сашка. Да. Вот так. Ну, сейчас, конечно, курсы нестабильные, Мгм. и тоже. Но всё Одно равно время доллар и евро были на каком-то запредельном уровне, но мы в том числе и тогда покупали. Мгм. Да потому что в крови у белорусов. Мы стараемся сейчас держать баланс, Ну. как-то диверсифицировать наши накопления, Ну. чтобы потом не оказаться в проигрышной ситуации. Да вот я не знаю, мне кажется, я с самого детства уже знала, потому что бабушка, мама, папа, тетя, 3 колено, 10 колено, все собирали в чулок доллары. Ну, вы подтвердите, ребята, в комментариях, что это у всех так, у белорусов. Еще такой немножко, наверное, неприятный момент и отличие. Все-таки, мне кажется, в Польше намного больше матерятся, ну, либо просто каких-то грубых слов используют вот в разговорной речи, даже буквально, ну, может, не с детьми, но в том числе есть смягчение, как курче, там, Ну, это самое пепше. популярное. Да. Они как бы считаются легальными, но все понимают. Ну, как бы в русском языке, ну, блин, это, мне кажется, помягче, Ну, конечно. чем курче. И у них тут очень много разновидностей вообще этих слов. Как бы они употребляют это в обычном диалоге, ну вот такие вот слова, но они как бы даже, мне кажется, что они не думают, что это как-то звучит грубо или Наверное, как-то неуместно. может, значимость Но преуменьшена, или грубость как будто считается Мгм. не такой уровень грубости в этих словах. Я Может уже, быть. конечно, очень много знаю таких слов, потому что их слышу очень часто, но сама употребляю только одно слово, но ты знаешь. Массакр. Массакр. Я всегда говорю, массакр, это мое любимое слово. Все, кто меня знает, все знают, что это слово мое любимое.
Оно прям, вот знаете, оно прям вот как-то вошло в меня и не хочет никуда Не, выходить. оно выплескивает эмоции, Выплескивает твои прям эмоции. массакра, и Да. все уходит. Да, это массакра. Любое, что бы у меня ни происходило, даже на работе, когда даже в момент, когда вот мы там лечим зубы, у меня даже бывает такое, проскальзывает, я даже не про себя, я так тихонечко, массакра. И мне кажется, это, ну, слышат все. Ну, короче, все, кто меня знает, знают, что мое любимое слово массакра. А твое какое любимое слово? Но массакра не матная. Я даже не знаю. Куртя. Я ничего не использую. Я особо. пердоля, не? Ой, я пердоля тут на каждом шагу. Не, ну подумай, ну скажи. Какой тебе массакра нравится? Ну, массакра прикольная. Оно Да. универсальное. Еще вот это «Оейко». Ну, это тоже, это нормально. Это можно заменить, там, например, на «я пердоля» и всякое такое, не говорить такие слова, а говорить «Оей, оейко, о боже». Ну, как мы говорим «божечки». Ну, всякие такие, они тоже такое говорят. Кстати, раз мы уже заговорили про «о боже», это еще одно различие, это религиозность. Как бы поляки, они сами знают, что они очень религиозны, и, в принципе, я думаю, любой человек, русскоговорящий, он заметил, что здесь католические церкви на каждом шагу, на каждом. Вот у нас, например, на районе 2 больших, Там огромных. сколько? Меньше 5 минут Ну, и пешком. да. Одна остановка трамвая, 2 больших костела. Хотя, в принципе, Лодзь не славится костелами. Ну, такое Ну, себе, тут да? любой А больше город трубами. славится. Ну. А да, не знаю, в Кракове их дофига. Где еще? Да Где мы еще? Да везде да мы видели. нету ну. места, где нет костела. Их прям очень много. Но я, кстати, не могу сказать, что в Лодзи их прям настолько много, как в Кракове или где-то в другом городе, но они все равно встречаются часто. Каждое воскресенье они действительно ходят в костел. Плюс у них не так свадьба, как у нас. То есть мы идем Мгм. сразу в ЗАГС, а они идут в костел, Шлюп. шлюп вот этот А у них, уже да. типа можно, ну, я не помню, там как Ну там уже это все есть нормально. подобие ЗАГСа, М. но, наверное, не все У даже жён-то там. я не знаю даже, как Или это- как-то отмечаются, не знаю. Я, честно говоря, не знаю. Я только знаю, что они в церковь. У меня даже как-то спрашивали, как у нас там в Беларуси проходят свадьбы. И я вот тоже рассказала. Они говорят, а у вас нет такого, что вы идете там крестики, там вот эти вот все в костеле, и свадьба у вас проходит. Я говорю, ну нет, у нас так очень редко. В принципе, у нас в Беларуси, если ты хочешь венчаться, то ты как бы живешь обычно много лет. Если ты уже чувствуешь, что ты готов со своей второй половинкой прожить там много лет, то уже тогда идешь как бы в костел, нет? Ну или в церковь. Ну, я знаю одно. М. У моих родителей был шлюп в костеле, но у нас не было. У Мы нас не просто было, в ЗАГСе обычная церемония, быстренько все и М. домой. Ну, Саша католик, и, в принципе, бабушка и мама, наверное, твоя, может, они и хотели, чтобы было в костеле. Ну, Как ты думаешь? не знаю насчет. Ну, нам говорила бабушка только твоя. Но, ну, какой костел, ребят? Ну, мы Ну. совсем не религиозные. Да мы свадьбы-то... Ну, не об этом. Да. Не об В общем, этом. отличие сильное в этом плане. Еще одно отличие, но не такое сильное, наверное, это даже сходство в объемах потребляемого алкоголя. Здесь тоже один из самых популярных напитков – это водка. М. В том числе есть жубрувка, которая делается там с какой-то травой из Беловежской пущи, прикольная. Есть типа, Мгм. легендарный такой напиток. Ну и в целом здесь, да, по большей части продается водка, плюс ну, много как-то более доступен всякий импортный алкоголь, типа там виски, ром, джин. Потому что в Беларуси это, ну, как бы тоже продается, очевидно. Но Ну, не так доступно. обычный как человек да. это себе не позволяет. Просто в Беларуси водка намного дешевле. Здесь водка стоит раза в 1,5 всего дешевле, чем виски, например. И многие вместо водки покупают виски, кто Мгм. любит. Ну, плюс пиво есть и польских пивоварен, и крафтовых, и обычных. Много тоже привозного, в том числе Гиннес, там по адекватной цене, Мгм. ну, намного дешевле, чем в Беларуси, например. Ну и в целом выбор, доступность, есть специализированные магазины. И, ну, поляки, по ощущениям, больше пьют. И особенно любят еще Да, такие маленькие... Малпки, или как Да, они там малпки называются? называются. Часто на обочинах где-то валяются, на подоконниках, Да, возле жабки, ну да. в парке, везде. Ну, то есть... Ну, типа, выпил глоток. Ну, так по 3-4 дороге глотка домой пошел. или с другом там, Ну.
по 5 капель. Да, да. И плюс к алкоголю еще вот что точно отличается, это любовь к энергетикам. Ну, в Беларуси О, да. не настолько популярна эта тема. Да их мало вообще. Мало Там, видов и мало объем продаж. А здесь просто на разные самый на ходовой вкус. товар в Жабке, наверное. Да я сама их Хот-дог и обожаю. энергетик. Люблю, Обычный это так набор. вкусно, я так люблю энергетики. Ой, это просто. Ну, я уже рассказывала мой любимый энергетик. Больше не буду рассказывать, это пропаганда всяких энергетиков плохих. Но я их уже пью меньше, но все равно очень люблю. А ты, Сашка? Не очень. Я Не очень. отговариваю обычно. Такой вот правильный. Вот это. Энергетики не пью, конфет не ем, то не Кола хочу. тоже не очень Но хорошо. слишком правильный ты, Сашка. Еще есть такое мини-отличие, но почему-то мы его заметили и решили рассказать. Мне кажется, это будет забавно. Мы еще заметили, что когда кто-то пишет сообщение, если это такое, не такое сообщение, как ты между друзьями общаешься, а какое-то такое типа официальное, да. Ну, либо начальник пишет, Либо начальник. либо в официальной Да, какой-то группе, да, да. либо вот нам комментарии тоже очень Да, да, часто да. мы замечали. Они пишут «сердечно поздравим». Ну, то есть это как бы, это очень приятно, да. Это что-то типа как с уважением. Да, что-то с уважением. Мы так как бы я не Никому замечала не пишем никому. обычно. Ну да, даже официальное какое-то сообщение с уважением, такого я никогда не замечала в Беларуси. В деловом общении, Да. понятно, да. Вот и на английском тоже используются похожие фразы, типа best regards. Ну вот. А Беларусь, ну как-то, я не знаю, ну я работала много где, но не видела там, чтобы где-то Не, писали в мне. какой-то деловой переписке, скорее всего, будет с уважением. Но здесь это вот просто вот в комментариях под видео. Да. Но это они любят. Если они не знают это человека, ну да, это вежливость. То есть, если они не знают человека, не так, как я, например, со своими подружками, там нету после каждого любого сообщения мы пишем «поздравим сердечно». Такого нету. Но если, например, мне начальник напишет, или мне напишет там не начальник, а кто-нибудь, кто видит меня первый раз, кто меня не знает, и то же самое тебе, они обязательно напишут в конце этого видео. И еще есть одно отличие, раз уж пошла такая свистопляска, то это смайлики. У них совершенно другие смайлики. Я когда начинала переписку вот с поляками, то я оставила такие смайлики просто скобочку. Скобочки. Да, просто это скобка. именно вот в нашей среде русскоязычной. И много принято. этих скобок могу поставить, типа улыбочка. А у них улыбочка, у них, значит, 2 точки и скобка. У них всегда, то есть они не понимают, что это просто скобка, это смайлик. Это вот какая-то лень. Да. Но это так уже въелось. Ну да. Сколько вот уже эти смайлики, лет 10, наверное, Да. минимум. У нас вот используешь просто... и на автомате. Да, ну забавно, нет? Да. Хорошее отличие нашли мы, а? Кто вам еще такое расскажет, а? Еще из своего опыта вот уже в автошколе и в целом даже наблюдение за дорогой, я могу сказать, что поляки водят хуже, агрессивнее, не по правилам. Ну, мне кажется, Да я тоже это заметила. это реально в Беларуси, намного... Вот на пешеходном переходе, почти никогда никаких проблем не возникает. А здесь пройти через дорогу, конкретно в Лоде, потому что я тоже с кем-то разговаривал, и все удивлялись. Но в Лоде это вот, просто 8 из 10 случаев ты стоишь на переходе, тебя не пропустят, пока Никогда. ты не выбежишь. Они еще ускоряются. Да. Ты Это- будешь стоять с ребенком, ты будешь стоять С сам, собакой. ты будешь стоять с собакой, ты будешь стоять с 3 старыми бабушками. Они будут ехать мимо и никогда тебя не пропустят. Но я не знаю, может это так в Лоде, но в Лоде это очень заметно, что они не включают поворотники. Поворотники это беда. Это вообще, да. То есть я хожу на работу, у меня есть там такой путь, где ходят машины, там такой перекресток и пешеходный переход. И там нету светофора. И мне все время страшно. Я не понимаю, машина будет поворачивать или нет. Они почти никогда не включают поворотники. Я стою как дебил просто и жду, проедет машина или нет. Но знаете, для своей безопасности все-таки это важно. Вот с поворотниками был у меня случай недавно на практической езде. То есть, мы едем по соседней полосе, там что-то перестраивается машина. Инструктор такой говорит: ой, дебил. Типа включил левый поворотник и поехал на правую полосу. Это даже опасно, нет? Не, перепутал, да. или не перепутал, не знаю. То есть даже вот настолько. Помимо того, что им тупо лень включать какие-то моменты,
И это не то, что нету никого на дороге больше, там и другие Да. машины, пешеходы, он просто поворачивает без поворотника. И еще помнишь, когда мы ездили за Чупи на машине по Варшаве, там то же самое, за рулем был родственник, и он то же самое говорил, что ну когда они будут включать поворотники? Ну, то есть это не только мы заметили, Да, и и многие замечают. касательно еще Лоди, из того, что я смотрел, по статистике здесь худшая сдаваемость вот, на права. Вот так. Возможно, Не просто в так. том числе и поэтому Да. они не пропускают пешеходов, с поворотниками проблемы и со всем остальным. В чем еще, наверное, такое есть отличие? Ну, здесь мы начнем со стороны белорусов, потому Мгм. что, я думаю, многие это замечали, и мы знаем на На своем своем примере. примере, что белорусы терпеливые очень. Очень. Поляки, наверное, не настолько, и Мгм. могут, ну, не знаю, не вспылить, может, но... Но они Это- больше как-то могут постоять за свои права, что-то могут, в принципе, сказать вопреки кому-то, да. Мы все-таки, ну, терпила, я не хочу говорить, но я знаю про себя, что я тот еще терпила. Я буду ждать, терпеть, надеяться. Ну, да. Ну, скажи. Мне кажется, Есть такое. мало поляков, которые так долго готовы терпеть. Ну и, в принципе, по их истории, если посмотреть, они не такие терпелы, как мы. Ну, наверное, в целом, да. Ну да. Ну, это, конечно, уже минус в сторону Мгм. белорусов. Я думаю, в целом, Просто мы нация такая, мы это спокойные. уже Мы очень, врожденное да. какое-то. Мы сами по себе, мы все очень спокойны. Ну, не все, но большинство. Всегда очень, мне кажется, белоруса можно вот этим качеством очень отличить от украинца, от россиянина. Да, от всех Но соседей. что мы реально, мы спокойные, терпеливы. Просто нас так воспитывали, понимаете? Не дай бог кинешь бумажку на улице. Мне мама весь мозг выносила. Ну, что, как это ты бросила? А я говорю, ну, уборщица есть. Ну, знаете, мама мне сразу чуть ли не по рукам там дала, какая-то уборщица. Что-то уборщица будет ходить за тобой. Ну и, в принципе, она права. И с самого детства вот так вот ходят нам. Это И в поколение. школе, да, и всегда нам это говорят. А в Польше, кстати, ну, не обижайтесь, но тут такого нет. То есть они спокойно могут выбросить на улицу. И бутылки мы кучу раз видели, как выбрасывают под ноги. И собачьи какашки не убирают. Ну, это и в Беларуси не убирают собачьи какашки, я думаю, да. Здесь иногда стоят такие Мгм. стенды с пакетиками, Да, но у нас да. на районе нет. Поэтому Но мне кажется, я, конечно, не знаю, но мне кажется, с самого детства ты не учат никого, что типа ай-яй-яй, нужно терпеть, нужно самому... Если ты сам это все не сделаешь, то есть не там про бумажки, например, эти не выкинешь, если ты сам не будешь смотреть к себе под нос, то кто еще будет за тобой ходить, вот это вот побирать, да? А ты как думаешь? да, Мне кажется, возможно, тут такому не говорят. Ну, может, они более современно более как-то к этому свободное, относятся, да. либеральное, Мгм. и в том числе и поэтому. Но я не хочу сказать, что поляки свинюхи. Ну, конечно, нет. Но это, знаете, в Лоди так. Но в других городах мы были. Ну, там, конечно, не так. Там чище, больше денег, наверное, да. Но в Лоди они любят эту бумажку бросить и типа сделать вид, что не заметили. Если у меня выпадет бумажка из кармана, я буду идти и корить себя массакр, где-то эту бумажку потеряла. Это кто-то сейчас и увидит, что, возможно, она упала с моего кармана, и я не повернулась, не подняла ее. Вот так вот, понимаете? И ты вот уже вот тут вот где-то сидит. У тебя такое есть? Ну, я стараюсь. Не, ну Не всякие допускать. случайно может, знаешь, там Ну, я- выпасть и не заметить. Ну, если что-то падает, даже если она там ветром улетает, я сразу догоню. Да, догоню, найду эту бумажку и положу в мусорку. Тут есть очень много мусорок, тут их везде, то есть бумажку можно дотянуть там, до конечно. мусорки, да, ничего страшного нет. И я, кстати, очень часто вижу, как вывозят мусор из этих мусорок маленьких. Короче, все здесь нормально. Наверное, вот все, что мы так смогли вспомнить из таких отличий, а в остальном же, ну, мы очень похожи в Да. остальных компонентах, особенно, наверное, более старшее поколение. Вот когда мы были в гостях, Мгм. то ну, как будто приехали вот просто в какую-то семью. Ну, не знаю, в Беларуси, в Польше Ну да. разницы ты не увидишь. Ну, блюда похожие, Мгм. гостеприимство такое же, разговоры такие же. Ну, Все то же самое, оно да. как бы Как будто к вряд ли бы родителям сильно и приехал. отличалось. Да. И вообще так вот, судя по разговору, есть вот у нас какие-нибудь, знаете, там поговорки, еще что-нибудь. У них они тоже очень похожи, просто на другом языке.
Да, любовь к Но картошке любовь к есть такая картошке, же. да. Очень поляки тоже любят картошку. И многие даже спорят, я слышала, что это мы любители картошки, а не белорусы. Но я помню, я находил статистику, Да. где белорусы на первом месте Все-таки мы по на первом месте, поеданию ребятки. и по количеству блюд Да. из картошки. Ой, мы обожаем Сотни, картошку. наверное. Да, мне кажется, все любят картошку. Это ж картошка. Она хорошо, пюрешка картошка, пожарная картошка, драники картошка, цепелины картошка, отварная, пюре, что там еще? Мундире. Мундиры, ой, запеченная Всё, картошка. Могу продолжать еще вечно. Уже слюнки пошли. Да. Надо заканчивать. Обязательно, если мы что-то забыли рассказать, и вы знаете какие-то другие отличия на своих примерах, обязательно пишите в комментариях, мы Да. будем с радостью читать, отвечать. Потому что, ну, могли Что-то что-то могли, забыть, да, могли да. что-то не заметить, а тема классная, интересная, нам самим хочется больше Мгм. узнать менталитет, сравнить, ну и даже просто вот в общении знать какие-то общие темы или какой-то момент интересный можно обсудить с кем-то, вот, с Мгм. коллегами, с друзьями. Было бы классно узнать что-то новое для нас. Ну и все, ребята, спасибо, что были с нами. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал и Пока, до пока-пока. новых встреч.